Прямо зараз з нами на скайп-зв'язку Олександра Решмеділова, політолог. Доброго дня, пані Олександра. Здравствуйте. Як ми бачимо, що припинення вогню є лише частковим, зокрема, у Дебальцево точаться бої. Що, на вашу думку, треба для мирного врегулювання конфлікту зараз? Для того, щоб все-таки конфлікт можна було прикратити. Нужно закрывать такие горячие точки, как Дебальцева. Она появилась не за один день. К ней внимание максимально сосредоточено уже достаточно давно. Могу сказать, что ребята, которые там находятся, они сильно совершают подвиг потому что это стойкость духа и действительно сложность и адекватной передачи информации. Мы не получаем ее в той степени, но в принципе ну мы, наверное, и не должны ее так получать. Главное, чтобы на местах все разобрались и понимали, скоординировали свои действия. Это первое. Потому что у нас сейчас каждый военный эксперт, и каждый считает нужным комментировать, то, в чем он, допустим, некомпетентен. Поэтому я военные вопросы сейчас комментировать не буду. Относительно мира, э, Украина э, правильно себя повела в, при подписании Минских договоренностей. Э, она придерживалась максимально всей процедуры, которая была заявлена, э, начиная с публичного обращения президента в 00 часов и объявления о том, что Украина прекращает э, огонь и максимально пытается, как бы, держать э, эту позицию то, что точки не будут исчезать, ну полностью, все равно будут появляться, э, как бы скажем, провокативные моменты, это однозначно, потому что очень сложно даже вооруженных сил скоординировать действия, мы это видим уже из обращений э, и речников и других представителей, поэтому рассчитывать на то, что, э, скажем так, боевики по ту сторону э, скоординировали свои действия просто на раз, два, три, не приходится, это долгий процесс, мы можем четко понимать, что они неоднородные в плане, ну, боевики неоднородные, они не подконтрольные вот так вот между собой, как бы у них нету постоянной нормальной коммуникации, как хотелось бы, чтобы это можно было действительно, отдал приказ и все прекратилось. И провокации с той стороны будут, надо понимать. Главное, чтобы Украина со своей стороны придерживалась максимально заданного курса, и тогда, в принципе, шанс на мир, конечно, есть. А как Украина может реагировать на порушение перемирия? А как реагируют на провокации? Вопрос, поддадитесь или не поддадитесь. Провокации будут разного уровня. Мы, вижу, мы видим дипломатические провокации, мы видим информационные провокации, мы видим военные провокации. Мы видим в разных направлениях провокации. Вопрос только в том, насколько хватит э, выдержки. Сейчас идет очень сильная борьба именно нервов. Э, кто первый сдастся? И дай бог, чтобы это были не мы. И хотела спросить, что можуть сделать, на вашу думку, США и Европа, если про российские террористы все-таки відмовляються дотримуватися дотримываться Несколько направлений, Возможно, изменение формата на Женевский, да и добавление в игру э, США уже как непосредственного, ну как бы там гаранта каких-то соглашений или переговорного процесса. Э, Возможны варианты усиление санкций, о которых мы слышим, возможны какие-то поставки оружия разного уровня, возможен, опять-таки, все будет зависеть от накала страстей. Мне бы хотелось, чтобы в эту игру Наверное, меньше сейчас э, вписывали, все равно еще дополнительных игроков, потому что это будет опять-таки процедурно затягивать. Мы получили э, нормандский формат, который был, он достаточно сильный для того, чтобы решить этот вопрос. Если вопрос не будет решен, это будет говорить только об эскалации. Эскалации сначала мирной риторики, потому что любые переговоры это мирная риторика.